Сегодня день рождения у нашей Олечки, нашего администратора, модератора и очень светлого и надежного человека. Мы встретились на просторах интернета и никогда в жизни не виделись, но даже через тысячи километров мы поняли друг друга и стали очень близкими людьми. Оля, не хочется говорить тебе банальных слов. Будь счастлива, моя хорошая. Пусть всегда тебя оберегает твой ангел-хранитель. Пусть рядом всегда будут верные, добрые, надежные и любимые люди. Женское счастье. У всех оно разное, хрупкое, нежное, своеобразное, Богом даровано, небом целовано и красотой своей очарована. Счастливая женщина, любовью объята, спокойна, добра, улыбка приятная, глаза словно звезды, душою чиста. Мужчина с ней рядом всегда неспроста. Счастливая женщина всегда влюблена, улыбки с утра всем подарит она. Красиво, изящно, образ гармонии, как ноты священной небесной симфонии.